быть в курсе событий жизни деревенской. Ты на свободе, я на свободе, иди сюда. Ну, вода обновлялась очень много. Когда скотину держишь, вообще не дружат. Вообще, они такие злые. Дров, думаю, даже останется еще. Ну и вообще помогает человек. И большое спасибо за это, Алексей. Вот это больница, синее здание. Ничего себе, собаки! Вот такой классный. Всем привет, друзья! Я на улице. Пока Катюша дома, решил выехать. Маша еще не приехала, но это видео уже выйдет позже. Я надеюсь, что Маша уже в это время дома будет. Просто у нее будет реабилитация. И такие ролики пока с ней будут задерживаться немножко. Но я вот вышел поснимать, что у меня творится на дворе, во дворе. Сейчас Умка там сзади, на заднем плане кричит, воет. Я ее сейчас отпущу на волю. Пускай побегает вместе со мной. Вот. Вообще, сегодня такая теплая погода. Где-то градусов 4-5. Не сильно одетый, но и не слабо. Все равно езжу на этой телеге, так сказать, и немножко продувает. Вот. Если все получится, вот сейчас быстренько с Катериной занесем дрова. Пройдусь, посмотрю, все ли в порядке во дворе. Давно уже не выезжал, и просто надо посмотреть. Посмотрю, насколько потратили дрова, уже февраль. Уже надо будет скоро времени рассчитывать, складывать новые дрова, чтобы место освободилось. Это все нужно посмотреть, рассчитать. Ну, никуда от меня, хоть я и на коляске, заботы хозяина, заботы деревенские никогда у меня в голове не исчезает. Постоянно на уме что-то держу, что-то надо там посмотреть, надо, если надо что-нибудь починить, там позвать кого-либо, попросить или еще что-то. Ну, в общем, быть в курсе событий жизни деревенской. Вот так, если коротко сказать. Ну, а что потом? Природа сегодня вообще, на улице тепло, как уже сказал. Такой небольшой, снег идет, но даже приятный такой снежок. Зима. Сугробы у нас уже. Правда, снега меньше нормы, конечно. Меньше нормы, что бывает зимой. Но уже вот здесь расчищает все Алексей. И довольно-таки большие сугробы. Очень большие сугробы. Вон дом как выглядит у меня на фоне таких сугробов снежных. Вот. Ну и что потом? Дальше приступаем к своим, так сказать, делам. Прокачусь, посмотрю и вам расскажу. Все, поехали. Сейчас отпустим нашего бандюгу. Бандитка такая на волю просится. Ну, пускай, конечно. Естественно, всем хочется. Ой, убежала, все. Все. Здесь собаки возле нее крутились. И вот она чует. Умка вон. Резвится. Умка. Умка. Давай. Ты как и я тоже. На свободе. Умка. Ты на свободе, я на свободе. Иди сюда. Умка, ты где? О, как будто в вольере снега нету нормального. Там тоже весь снег. Где ты? Но пока по улице, пока рано еще, пускай она здесь побегает, а потом уже прокатимся, если время будет, по дорожке, по Нивширской немножко. А Катерина сейчас занесет воду. Все друзья говорят, что это самое водопровод, да водопровод. Водопровод, друзья, у нас есть. Вот расскажу новым зрителям. Но мы используем именно вот для еды. Здесь колодезная вода. И здесь такая вода, как ключевая. То есть ключ идет, родничок такой, где-то на глубине 2,5 метра. И вода очень здесь хорошая.
вкусная вода. Когда еще раньше скотину использовали, так вообще очень, вода обновлялась очень много. Когда скотину держишь, постоянно как бы много воды используешь. И поэтому вода обновлялась часто, и она очень вкусная. Сейчас немножко не то, но вот сейчас подключились новые соседи. Видите, дом-то летом построили, 2 лета уже, 2 года уже. Вернее, старый дом обновляют еще. И соседи тоже используют эту воду. Там дорожка идет к ним. И слава богу, что вода тоже часто меняется, много используем. И получается, что она всегда вкусная. Эту воду только используем чисто для бани. Вот в баню таскаем эту воду. И чисто для питья, для употребления, готовки пищи и вот что такое. Смотрите, там дом, но соседи окна такое уже пластиковые поставили. Но они хотят переехать. Там уже все, каждый день топят, дом уже хороший еще. Сделали еще настроить. Катерина вот воду занесет. И вот меня ругает, что, говорит, не помогаешь. Вот, не помогаю. Но ничего. Где-то ведро нам хватает вот этого там, сколько там, 8-9 литров. Этого ведра хватает. Айда там постоянно лает. Марфушу от нее унесли, то есть дали другим владельцам, другим хозяевам, назвали Марфушей этого щеночка, увидели, какая она миленькая. Вот это Айда, это собака, тоже повторяюсь новым зрителям, которые сейчас, их очень много пришло на канал, и мы очень рады этому. Это Айда, собака родителей, но родители уже пожилые, и сейчас начали мы за ней ухаживать. Летом построили новую будку ей. Она не пускаем одновременно с Умкой, потому что они обе девочки вообще не дружат. Вообще. Они такие злые. Умка более-менее так еще. А это вот Айда. Она вообще прям есть, как прям сразу набрасывается на Умку. Вот. Бандитка. Ты на свободе. Айда-то там. Где ты? Сейчас немного, чуть-чуть помогу Катерине там дрова подвести. В основном она сама, просто я сегодня выехал, а так-то она сама это все делает без меня. Раз сегодня выехал, раз с водой не могу, вот этот корыто хотя бы там пару раз до крылечка подтяну на своей телеге. Так, сейчас еще покажу. Потом покажу еще после этого, сколько примерно дров ушло за ползимы. Или не ползимы. Сколько? Ноябрь, декабрь, январь, февраль начинается. Ноябрь, декабрь, январь. 3 месяца, да. За 3 месяца. Дров еще много, да. Половину поленницы еще, наверное, не использовать. Сейчас, потом. Вот ее надо привязать к корыту, пускай она таскает это все дело. Бандитка такая. Сейчас подвезем, вон такая веревочка и прикрепим. Так, немножко внутри поленницы, друзья, поснимаю. Я бы сказал, вот половину поленницы даже еще не ушло. Половину поленницы даже не ушло за зиму. Прошлый год, что вот заполняли. Конечно, это все уйдет, конечно. Но половина точно уйдет. Но зима
нынче в этом году очень мягкая, да? Дров еще очень много. Вот эта половина, вот до этой стойки половина считается, да? И здесь еще столько много. И там целая нетронутая половина поленницы. Вот так. Дров, думаю, даже останется еще сухих. А вот эти новые дрова, которые уже, ну, еще сырые, но приготовлены на следующий год. Вот что показывал поленницу-то, вот туда это будем весной уже складывать. Ну, желательно где-то в апреле, пока вот здесь у меня не испортится дорога, потому что здесь оно портится, и такой тундра, такой чернозем. Ну, не чернозем у нас, а какая-то тундра вот черная, и она грязюка, будь здоров, будет. И весь двор портится. Здесь будем потом заносить на УАЗике, потом вот. Вот здесь 2 пачки. Хорошо, что 2 пачки взял, потому что, думаю, прошлогодние дрова останутся у меня. И как раз будет. Умка там гуляет. Что-то нюхтит там. Мышей нету здесь. Она любит мышатничать. Ох, любит мышатничать. Как выезжаем на это самое осенью или летом на прогулку, постоянно там. И один раз даже, я думал, просто мышатничает. Она ест мышей. Это плохо, конечно. Там глисты и все такое есть у них. Так, вот одна пачка. 12 тысяч пачка, потом 3 распил и 3 раскол. 18, и вторая вот там тоже. Уже под снегом. А это быстренько, это в марте. Где-то в середине марта этот снег все растает. Сверху имеется в виду. А остальной снег, такие сугробы, конечно, не будут еще таять до мая. Немножко, друзья, поснимаю, как помогает нам Алексей. Алексей наш родственник, кто спрашивал. Это мужу моей племянницы. Вот. И он помогает родителям. Родители живут в этом доме. Кто новенькие на канале, спрашивает, почему 2 дома. Это родительский мой дом. А я строился уже вот рядом. Вот, Алексей, смотрите, как прекрасно все расчистил это все. С учетом, что я езжу на коляске и это самое. Прям вообще очень старательно это все убирает. Ну, прям как асфальт у меня тут здесь. И на коляске я могу ездить свободно. И на машине там вот приезжает там дядь Вань приезжает постоянно на машине. Или на УАЗике там что-то нашим привезти. Ну вот, Алексей, сейчас немножко поспрашиваю у него. Леха, это самое, оставь пока лопату. Как дела? Привет. Как дела? Ну как в этом году снег тяжелый, не тяжелый? Но в этом году легче уже. Все-таки сильных метелей-то еще не было. Да. Снег легкий, как пушок пока еще. Я помню прошлый год, как начало с декабря, с начала декабря, как начало валить. Сугробы тогда большие были. Да. Но это, друзья, вот сугробы-то у нас уже на камеру есть, но это просто Алексей еще чистит здесь, дорожку такие, и поднимаются эти сугробы. Но снега по меркам зимы еще немного, да, немного, скажем так. Можно сказать, что, даже половина. Нормы. Нормы, да, половина нормы. Вот на прошлом видео где-то Алексей вот там чистил, Маша снимала и вольер почистил, и у родителей дома там с веранды, вот. Ну и вообще помогает человек, и большое спасибо за это, Алексей. Вот. Канал свой забросил, был канал у Алексея, деревенский парень, хороший канал начинался, но просто вот не до канала, а потом туда-сюда работа и... Когда так работа, когда на пилораме там работал, и не до канала ему, конечно. Семью кормить надо, еще что такое. Вот. Ну, поснимал вроде. Потому что все спрашивают, кто такой Алексей. Маша поснимала, а сейчас очень много новых подписчиков пришло на канал. И Маша поснимала, и говорят, кто такой Алексей. Всем новым подписчикам привет. Которые знаете,
Да. Смотрите, там в прошлых видеох Алексей очень на многих видеох Алексей нам помогает и с огородом, и с ремонтом. Прошлый год, например, бани, крыльца. Там, если иногда даже там, что мы делали-то с тобой? Окучивали там, окучивали. Да много чего, много чего. Много что, где Алексей присутствует в наших делах деревенской жизни. Вот так. И большое спасибо за это ему. Вот небольшое такое включение. А вот у меня дом. До окон сугроб. Это Алексей разбросал. Ничего, весной растает. Весной растает, да. Можно сказать, что еще это растает, но вот видите, для меня тут полный аэродром. Хоть самолет садись. Очень хорошо чистит. Что до бани, что до колодца. Вот так. Так, ладно. Съездить до куда-нибудь. Собак много. Едем до Нившера, друзья. Там, в сторону Нившера, вернее. Вон. А ты кучему? Южи. Щибалинте, что за пон стада-то? Здравствуйте, мёк тут кучка лованы, меня мучикачки, да кучка туристловы пон. Стадо целое появилось рядом со мной. Собак. Никуда никто не уходит. Сейчас съездим, друзья. Немножко я давно не ездил по Нившере. Здравствуйте. Народу не очень много, друзья. По деревне вот едем, да, вот нашу деревню, границу перешли. Здесь вот с этого момента уже начинается село Нившера. Вот. Съездим. Буквально тут просто для кислорода, что ли, или как сказать правильно. Километр 2 съездим и все. До больницы, так сказать, съездим. Куда-нибудь свернуть, конечно, я не пытаюсь, потому что у меня колеса летние. И не хочется застревать, потому что застряну, кто меня потом вытащит. Видите, собаки какие-то. Одна-то моя умочка где-то бегает, а потом за ней еще прицепились 2 кобыля. Вот такие дома, вот такая деревня, вот такие дома. Чуть-чуть камеру в бок поставил, ну, чтобы вам видно было. Вот так вдоль дороги, это центральная дорога. И вот вдоль дороги. Раньше же как дорога образовывалась? Образовалась так, что есть дорога, а потом возле дороги строят дома. Никаких специально там ничего не проводили. Сейчас немножко остановимся. Александр, привет! Да, катаюсь, так снимаю еще. Блогер, конечно. Как дела-то? А? Канал не знаешь? Я по-русски сейчас буду разговаривать, потому что зрители русские. Ты же снимаешься, что ли? Да. Вот тогда измени. Посмотри канал Серегины рассветы на ютубе. Ну, хорошо, хорошо. Какой материал снимет? Пипо? Нянзюр?
Няньцер да молодец. Он няньцер достал шиндей. Кузьнос, он пожаслимый. Беке. Пужашчы, пужашана, няньцер ну есть. Рашен шуйндесе рашнасы кысканы үжесе. А, Секедели мепи пужавайли? сятта мюке, секедели пужашаны мюке булас. Кибиш булас. А, Вот мюке булас буктане. Он это раш билин тавис. а. Вон Александр овчины привез, все овчина, у меня тоже овчина. Дымоход не закоптится. Да. Ладно, поеду. Ну, давай, Александр. Хороший знакомый Александр. На пенсии уже человек тоже. Но я тоже в сторону Нивши редко стараюсь ездить. Ну, почти даже не езжу. Вот собаки прицепились, друзья. Уже 4-я собака. Умочка вроде не гуляет, ничего такого нету. И вот. Все работают. Умкин жених, он красный, этот рыжий. Сейчас до больницы съездим. Вот впереди, друзья, больница и сельпо, так сказать, магазин. Кто-то спрашивал, есть ли амбулатория, фельдшерский пункт. У нас больница была раньше, стационарная даже. Тут операции еще делали, вот синее здание. Сейчас я развернусь потом. А вот по прямому курсу там уже идет, так сказать, вот Чельповский магазин. Кто-то тоже спрашивал про магазин, есть ли какие-то магазины или нет. Сейчас вот я здесь буду разворачиваться потом, потому что долгая прогулка. У меня печка затоплена, и тоже вышел там, вот смотрите, там Чельпов прямо по курсу. Там вышки, телевышки вот эти, которые сотовые. Сейчас я развернусь и еще покажу вон больницу. Не знаю, показывает или нет. Вот это больница, синее здание. Здесь не маленькая была для села. Тут были и оперблок был, и роды принимали, и койко-места были, женские палаты, мужские, столовая. Врач хороший был. Сейчас ничего нету. Есть фельдшер, вся нагрузка на нем. 2 фельдшера, они и на скорой работают, они и прием ведут, и все, анализы, забор анализа, это все на них. Осталась вот эта ноша такая. Все, разворачиваемся, друзья, и поедем обратно. Умка! Так, Умка куда-то ушла, уехала, убежала, короче. А вот этот мальчик-то мой, Арчи, он остался у дяди Ваня. Сейчас, пойдем? Пойдем, Арчи. Так. Убежала, так убежала. А потом ее искать не будем. Улица, друзья, у нас зимой так вообще она безлюдная. Безлюдная. Летом более-менее так народу много побольше. Ну и праздники, может быть. А так все так и село немножко угасает. Где-то, наверное, осталось порядка 1000 жителей. Ну, все занимаются дровами, не знаю, там камеру попадает или нет. Вот тоже дрова привезли вот. Да. Хо! Сейчас. Дядя Степа, здоров! Иди поздороваемся. Всем привет, Чу. Да. Умка, смотрите, Умка догнала, пока я разговаривал со Степаном. Степан тоже мой хороший знакомый, давнешний знакомый, очень давно знакомый, дружим, не одни дела. Вот в одно время много проворачивали. Умка, давай вперед. Ну, сегодня такая у нас прогулка. Опасная вот прогулка, если вот читать. Если вот некоторые зрители говорят, почему ездишь на привязи? У меня трос 40 метров, Умка там обычно прогуливается.
Да перестань ты уже лаять. Можно же. Со мной гуляет и на меня лает. Что за ты пес такой? Это у дяди Вани такой пес. И вот вернусь к разговору, что Умка, да? Умка опасна тем, что вот прогуливается по дороге. Видите, она гуляет. Лак, Умка, лак. Задавят, запросто задавят. Хорошо, что лесовозы сейчас не ездят. Умка! Надо все время оборачиваться. Ездят мотоблоки, ездят... А смотрите, какой этот мотоблок. Это сварщик в совхозе работает. Холодно, друзья. Хоть даже вот и на улице тепло, скажем, 5 градусов всего. А вот едешь 12 километров в час. И продувает тебя как бы насквозь. Ничего себе, собаки! Нога! Нога! Да, понести надо. Понести надо. Лак! Ну-ка, тут где? Бандиты! Да, вот ничего себе, мужика свалили, блин, собаки. Ничего себе, вот это да. Вот это да. Какие вы нехорошие, а? Какие вы нехорошие. Вообще не люблю я вас. Таких. Умка вот хорошая, она не дерется. А вы драчуны. Вот этот белый драчун. Я не знаю, как его зовут. Богач, что ли? Это Арчи. Это Умка. Уйди. Ух. Вернулся домой, друзья. Такая небольшая прогулка. Прогулялся. Все эти бандиты со мной прогулялись, так сказать. И что потом? Дрова занесли. Посмотрели, двор посмотрел, воду Катерина занесла. А теперь буду уже заезжать домой. И потом уже теплее там. Теплее. Буду пить чай и еще раз включусь немножко, так сказать. Все. Пошли, буду заезжать. Умка, ты домой или вольер? Я домой. Умка, ты в вольер или к нам? Умка в вольер не собирается. Все. Будем заезжать. Заезжаем по пандусу. Немножко припорошило. Вот так. Вот так. Сейчас Катерина мне дверь откроет. Собаки везде. Главное не упасть с этими собаками. Я уже дома на кухне. Теплее. У меня Катюша здесь приготовила суп такой. Сейчас покажу немножко. Ну просто. Вот мы, я не знаю, с детства мы любим, я вот лично я люблю суп, чтобы вот здесь картошка и мясо. Почему-то я с детства мы так привыкли такой суп кушать. И вот как раз после прогулки горячий суп. А почему так привыкли? Потому что с детства мы привыкли, что, например, кусок мяса в чугунок и в печку. И она там растамливается, просто потом картошку добавляем и все. И для нас этого кажется вот именно ничто не перебивает вкус мяса. В данном случае тут бедро, конечно, курицы, но тоже никаких приправ,
соль, картошка и мясо. И здесь тебе и первое, и второе. Такие наваристые супы были. Сейчас, конечно, уже Катерина вот так же. Я попросил специально Катерину так сварить. Я говорю, давай отдохнем от маминых борщей, от щей, которые неимоверно вкусные, конечно, очень вкусные. Но вот такой простой суп я тоже очень люблю. Даже сюда вермишельку ничего не положили. Ну и деревенский хлеб. Смотрите, какой он мягкий. Вот такой каравайчик. О, смотрите, какой он толстенький. Сейчас покажу своими корявыми руками. О, какой он мягкий. Вот такой в разрезе, да? Вот. Очень вкусный хлебушек. Это пекут у нас, друзья, в местной пекарне тоже. За что большое спасибо работникам пекарни. Девочки там работают. Большое-большое. Если кто-нибудь из местных смотрит, ну, как вот женщина-пекарь, да, пекарей, да. Большое вам спасибо за этот вкусный деревенский хлеб, приготовленный в печке с дровяным отоплением на дровах. Пока болтаю, невозможно кушать, конечно, это. Это все очень вкусно. После прогулки горячий такой суп, жирненький такой даже. Горячий чай, хлебушек деревенский. Вообще четко все. Четко и вкусно. Вот. Ну и на этом, друзья, наверное, буду заканчивать это видео. Вот. И говорить вам до свидания. До новых встреч на нашем канале. До новых рассветов. Заходите к нам на наш канал. Но Маша там пойдет, так сказать, на поправку. И, конечно же, мы будем дальше показывать и деревенскую жизнь, и, в частности, готовку тоже на нашей кухне. Вот. Ну а пока так. Пока вот показал, немножко по селу прокатился, и что у меня творится в огороде. Ну, не в огороде, а во дворе. Огород будет весной. Летом, весной, осенью. Так. Все. Всем пока, друзья. А я дальше буду кушать, вернее, обедать таким вкусным супом, чай и хлебушек. Вот такой классный.